Да, благослови Господь. QR-код можно сканировать. Это такая самая удобная вещь для пожертвования через наш веб-сайт. Можно выбрать recurring payment, чтобы автоматически даже это очень помогает молодым людям. Поэтому я encourage young people to go scan the QR code, and that will give you some sort of discipline to give on schedule, on time. It's a wonderful opportunity to give. Друзья, еще раз приветствую вас. Благослови Господь. На самом деле очень приятно быть в собрании. И сегодня откройте, пожалуйста, со мной 8 главу послания римлянам. Хорошо? Chapter 8, Romans chapter 8. Это глава, на которой мы остановимся. И сегодня тема или проповедь моя остается в теме молитвы, но называется «Молитва без слов». В прошлый раз я проповедовал о молитве, коротких молитвах, да, там, где 2 слова, 3 слова. А вы когда-нибудь молились без слов? Вот, а есть в послании римлянам молитва без слов. И я хотел бы сегодня, чтобы мы об этом подумали, порассуждали, что есть времена, когда у нас нет, мы даже не знаем, что сказать или не умеем, как сказать. Но есть, это все равно молитва. Римлянам 8 глава. Вчера, я начну с истории, вчера группа прославления наша тег-тим, операторы, видеооператоры были на конференции в Селеме, плюс-минус 15 человек. И они были на конференции, в которой учили, вот, как делать то, чем они занимаются, петь, играть, как делать так, чтобы прославление, наше поклонение Богу, оно было общим, оно было качественным. Как это сделать, когда у тебя недостаток людей? Как сделать, когда недостаток способностей или талантов? И как сделать, когда дома какие-то трудности, или вот снег выпал, и кто-то не смог приехать, кто-то заболел, и ты приходишь, и как сделать так, чтобы не нервничать, не переживать, а как-то, петь спокойно, играть спокойно. Для меня проповедовать спокойно, когда еще есть какие-то мысли и давления. И фразу, которую они рассказали, и я вот хочу ее несколько раз повторить сегодня. Прославление или поклонение – это то, что выходит, правильно? Но для того, чтобы выходило поклонение, что-то должно прийти, правда? И вот фраза, которая звучит, называется «grace in, worship out». Благодать входит, прославление или поклонение исходит. Как это правильно выглядит? Часто входит в нашу жизнь множество проблем, трудностей, переживаний. Мы думаем, и когда вот это все наваливается, у нас выходит из наших уст не хвала, не поклонение, а выходит то, что вошло, правда? Нужды, да, и у нас получается список нужд. Длинный список нужд, мы об этом молимся. А как сделать так, чтобы все-таки поклонение выходило? 8 глава Римлянам, я думаю, это самая лучшая глава. Вот поверьте мне, домой придете, я хочу, чтобы вы ее прочитали раз 10. И можно проповедовать на каждом стихе этой главы. Я думаю, что это самая важная глава в Библии. Я 3 раза сказал об этом, да? Что это самое важное, это самое лучшее, это самое центральное, это самая-самая глава в Библии. Это вот поняв или поняв, не знаю, как правильно, уразумев, да, 8 главу, вы станете хорошими христианами. Уже интересно, да? Смотрите, начинается глава с интересных слов, я не буду читать. Она описывает внутренний конфликт. Она описывает борьбу законов. Там Библия говорит о том, что есть некий закон греха и смерти. Потом есть закон духа и жизни. Потом есть закон, данный Моисеем. И потом есть вот эти все 3 закона каким-то образом живут в нашем теле, и они борются, и мы не можем разобраться. Потому что один якобы должен был ослабить другой или освободить нас от третьего, и по идее у нас должно все быть в жизни хорошо. Но как бы не было хорошо, есть некое понимание, у нас все равно трудности. И вот моя проповедь начинается с 22 стиха, если я не ошибаюсь. Давайте со мной. 22 стих. «Ибо знаем», то есть мы с вами знаем,
что вся тварь, как-то слово такое старорусское, да, вот вся тварь. Ну, наверное, просто было бы, что все творение, да, вот все творение, вот это. Вот это все творение совокупно, вся вместе стенает, слово стенает и мучается до ныне. Слово стенает – это вот она стонет. Все творение стонет. Ваши коты дома, они стонут. Ваши собаки стонут. Если у вас есть куры, куры стонут, да? Если у вас есть, не знаю, там что, бычки или телята, или свиньи, все, что у вас есть, оно стенает и мучается. Библия говорит, все творение. Вороны, которые летают, мучаются. Гуси, которые переселяются, мучаются. Всем плохо. Все плохо. Они стенают, они стонут, и они мучаются. Вот до этого момента. И не только они, но и мы с вами все, имея начаток духа, и мы в себе стенаем, ожидая усыновления и искупления тела нашего. Мне нравятся люди, когда мы спрашиваем, как у тебя дела? И люди говорят, хорошо, радуюсь, цвету, благословляю Бога, все хорошо. Павел говорит, молодец, но если покопаться и поговорить с каждым из нас немножко больше, в конце окажется, что у нас тоже есть стенание. Если, можно я попрошу вас вот вздохнуть и выдохнуть? С каждым вздохом мы с вами где-то стенаем. Иногда мы вздыхаем, потому что, слава Богу, как-то пронесло сегодня, а иногда говорим, что вот у нас есть трудности. Потому что мы ожидаем момента, когда нам больше не нужно будет вздыхать. Потому что Библия говорит, что обязательно придет день, когда наша ветхая природа, вот эта наша плоть, она останется здесь, а мы с Господом будем там, где не будет слез, печали, переживаний, вздохов, там все будет по-другому. Потому что мы спасены в надежде, мы ожидаем искупления, имея начаток духа, но мы ходим в нашей плоти, и поэтому мы воздыхаем. И если вам тяжело, и вы вздыхаете иногда, я вас поздравляю. Вы нормальные люди. У вас все нормально. Кто мне может подсказать несколько историй библейских, где люди молились без слов, воздыхая? Анна, мама Самуила, да, вот написано, что она стояла, она плакала, у нее была реальная ситуация. Священник на нее смотрел и говорит, какая-то странная женщина. Вот непонятно, о чем она молится. Она что-то губами шевелит, но не совсем понятно. Очень интересно, апостол Петр пишет о Лоте. Помните Лота, да? Лот, живя в ужасно плохом месте, в Содоме и Гоморе, нельзя совмещать, Содоме и Гоморе, написано, что в своей праведной душе он мучился и воздыхал. И вот его воздыхание, живя там, где он жил, видя вот все беззаконие, которое вокруг него, Бог заметил это и понял, что его воздыхания были праведными. Иногда мы воздыхаем не совсем праведными вздохами. Ну, бывает же, да? Мы иногда так, кто-то сделает что-то плохо, и мы так... То есть мы сказали все плохие слова без слов, да? То есть вот это делать нельзя. Да, то есть мы как будто уже почти праведно, но это неправильный вздох. Неправильно. Есть правильный метод воздыхания. Смотрите, и вот как он звучит. Начиная где-то чуть-чуть дальше. С 26 стиха. «Также и Дух Божий, да, Дух Святой, подкрепляет нас в наших немощах, ибо мы не знаем, о чем молиться, как должно. Но сам Дух ходатайствует за нас, чем? Воздыханиями неизреченными, вздохами, у которых нет ясности выражения слов. Вот этот вздох, он не имеет выражения. Воздыханиями неизреченными.
Испытывающий же сердца знает, какая мысль у Духа, потому что он ходатайствует вот этим вздохом за святых по воле Божьей. Друзья, можно я поговорю буквально несколько минут? Я верю, что есть несколько видов молитв. Есть молитва, которая происходит в нашем разуме. Нам не нужно даже произносить слов, но мы молимся. Есть короткая молитва, которая вырывается, как «Господи, спаси меня», «Господи, исцели», «Господи, помоги». Есть такие молитвы. Есть молитвы, которые мы не знаем, как молиться, как должно. Апостол Павел об этом говорит, он молится на языках, он молится в духе. Он говорит, я захожу в комнату, я молюсь там долгое время, я проговариваю вещи, не понимая. Я знаю, что мой дух, у него есть слова, которых я не знаю. Но есть молитвы, которые короче. Вздох, выдох. И если это исходит от нашего духа, это очень важно, чтобы наши вздохи были приправлены Божьей благодатью. Чтобы это не был просто плотской вздох. Бывает же, когда вот что-то случится, и мы как? Мы говорим, дыхание забило, да, так? То есть мы даже помолиться не успели. А есть, когда... Вот есть вздох, но он с Божьей благодатью. Он силой Святого Духа. Он приходит очень сильно и могущественно. Когда мы обнимаем детей, бывает такое, или супругов, или вот просто мы молимся за людей, есть страстное желание просто положить руку, и ты чувствуешь вот это прикосновение, этот вздох, без слов ясных, это уже молитва, которая имеет силу. Есть такое? Ощущаете? Вот это очень важно, чтобы мы стали инструментом, чтобы Божий Дух в нас работал и через нас. Но чтобы вот это проходило, нам нужно быть чем-то наполненным. И апостол Павел в 8 главе Римлянам, вот в следующих, там сколько, десяток стихов, он проговаривает очень важные вещи. Для того, чтобы через нас вышла благодарность, вышла им какая-то хвала, мы должны понять, что в нас вошла grace, вошла благодать. Смотрите, десяток стихов, я быстро. Стихи перед вами, первый стих, 26 мы читаем, смотрите. «Также и Дух подкрепляет нас в немощах нашей, ибо мы не знаем, о чем молиться, как должно. Сам Дух что делает?» Подумайте. У нас с вами есть ходатай. Бывают же времена, когда мы чувствуем, что мы не можем молиться за наших детей или за наших супругов, потому что мы вчера точно так же поступали, как они. Бывает же, да? И думаешь, друзья, у нас есть ходатай, который говорит, я понимаю, что ты не прав, но то, что ты говоришь сегодня, верно. Мне нравится Иисус Христос, Он ходатайствовал за фарисеев. Помните историю? Христос же их сам обзывал лицемерами, да? Но потом, когда ему пришли и говорили, смотри, а вот фарисеи там, вот так учат. И что он им говорит? По словам их поступайте, а по делам не поступайте. Это же похоже на ходатайство, правда? Смотрите, ходатайствует за нас воздыханиями неизреченными. Иногда, когда мы думаем, что мы молимся о ком-то, о ком молится Дух? О нас с вами. Почему нам нужно молиться? Почему нам нужно воздыхать, смотря на ситуации, которые вокруг нас? Потому что всякий раз, когда мы молимся, это воздыхание о нас с вами. Когда кому-то плохо, наша молитва показывает, кто мы. Что нам не безразлична нужда, что нам не безразлична чья-то боль. Это же не о них, это же о нас. А кто пойдет, а кто станет в проломе? Мы должны. Следующий стих, смотрите. 27. «Испытывающий же сердца знает, какая мысль у Духа, потому что он ходатайствует за святых по воле кого? Бога». Бог хочет, чтобы мы были этими людьми, которые молятся. Бог заинтересован нами. Друзья, можем мы сказать слава Богу? Мы уже понимаем, что благодать приходит. Всякий раз, когда мы молимся,
это не наше желание молиться. Но если у нас есть желание молиться, это Господь дает свою благодать в нашу жизнь. Поэтому слава Богу. Смотрите следующий. 28 стих. «Притом знаем, что любящим Бога, призванным по Его изволению, все содействует ко благу». Мой вопрос. Когда мы молимся, и Бог за нас ходатайствует, можем ли мы согласиться с вами, что мы любящие Бога? Можем или нет? Ну, кто знает, вот вы любящие Бога или нет? Ну, если мы думаем, что мы любящие, значит, мы любящие, правда? У всех ли одинаковая любовь? Нет. Но разница-то какая? Никакой разницы. Каждый любит настолько, насколько понимает, насколько умеет это передать. Я разговаривал пару лет назад, когда я провожу pre-marriage classes, я всегда спрашиваю, видели, у молодых людей, которые встречаются и уже идут к браку, я спрашиваю, расскажите мне, пожалуйста, видели ли вы проявление любви между вашими родителями? Если бы я спросил ваших детей, ты уверен, что, вы уверены, конечно, что папа любит маму, да? Вы нормально, да? То есть дети говорят, да, папа любит маму. Как ты это знаешь? То есть что ты видел, как ребенок, который вырос в этой семье, что папа любит маму? Часть молодых людей, что они кушают динер вместе, они ходят на какие-то прогулки, они держатся за ручки, они иногда что-то сидят и тихонько разговаривают, и хихикают, и нам, детям, не слышно, но мы понимаем, что они это не любят друг друга. Есть другая категория людей, говорит, папа зарабатывает деньги, он всегда приходит домой, и всегда такой, то есть любит маму. И одну пару я спросил, говорю, ты видел, чтобы папа маму поцеловал? Он так улыбнулся, как будто он подсмотрел что-то, говорит, да, один раз. Говорит, мне лет, где-то 9 было. Говорит, мы с папой уезжали на рыбалку, говорит, это было 6 утра, и, говорит, он нас, детей, посадил в трак, а сам вернулся. Говорит, мама стояла возле дверей, и он заглянул, поцеловал ее в щечку. Говорит, единственный раз. Ему было лет 8. То есть он говорит, он был уверен, что папа любит маму. То есть очень по-разному люди проявляют любовь, да? Любящим Бога, призванным по Его изволению, что все содействует ко благу. Друзья, смотрите, когда мы говорим о нашей благодарности Богу, мы должны ощущать, что если я Бога люблю, то все абсолютно будет хорошо. Смотрите, у каждого же из нас с вами есть проблемка, правда? Есть же, мы можем назвать эту проблему. Но независимо от проблемы, мы можем сегодня с вами быть уверены, что и эта проблема, она содействует ко благу. А это уже источник благодарности. Поэтому мы не можем просто вздыхать тяжело, а мы можем выдохнуть. Господь, все будет хорошо. Все будет хорошо. Все содействует ко благу. Может быть, идет не так, как мне нравится. Не понимаю, почему, прохожу через какой-то сезон. Но все же будет ко благу. Вы заметили, что группа прославления сегодня пела без репетиции в среду? Не заметили. Я тоже не заметил. А у них не было, потому что снег выпал. У них получился выходной. Мы пропустили семинар библейский. Нам пришлось отменить его, потому что учитель не мог приехать, потому что снег выпал. Но у вас получился выходной. Наверное, тоже ко благу, правда? Хорошо, слава Богу. Кому-то было очень хорошо. Ничего страшного. Это же не конец света. Все будет нормально. Все содействует ко благу. И не только нам. Это же и хорошо, наверное, было для учителя. Я не знаю, что у него происходило. Любящим Бога. И снег во благо. Следующий стих. «Ибо кого Он предузнал, тем и предопределил быть подобным образу Сына Его, дабы Он был первородный между многими братьями». Смотрите, у Бога есть план для нашей жизни.
У Бога есть план для нашей жизни. Мы не случайность с вами. Мы не просто вот родились, чтобы прожить как-нибудь, что-нибудь, вот каким-то путем пройти. Он нас знает по имени, и у Него есть план, определение ясное, чтобы мы стали другими. Мы еще не там, друзья, но это не страшно. Мы туда идем, мы знаем, куда мы идем. Поэтому мы и воздыхаем, потому что еще не сбросили нашу полотяную одежду, мы еще не с Богом, но мы туда обязательно доберемся. Потому что Бог сказал, Он имеет план о нас. Он определил с вами нам быть подобным образу Его Сына. И мы будем точно как Он. Если мы любим Бога, если мы идем в направлении, в котором Бог предназначил нам двигаться, мы обязательно туда придем. Все работает в эту сторону, все работает на благо. Бог любит нас, друзья, это самая классная вещь. Скажите аминь. 29, 30 стих. А кого Он предопределил, тех и призвал, оправдал, кого оправдал, тех и прославил. И смотрите, 31. Что же сказать на это? Если Бог за нас, то что? Друзья, вообще вот в меня, почему я говорю, что нету лучшей главы, чем 8 глава Римлянам? Ну нету. Ну вот нет. Вот. Потому что всякий раз, когда мне плохо, когда мне тяжело, когда воздыхаю вместе с котами, собаками, попугаями, рыбками, все одинаково, да? Все плохо. Да и мне тоже, я тоже хочу ближе к Богу. Каждый мой вздох, он говорит о том, что Бог меня любит, Он меня знает, Он не против меня, Он за меня. Друзья, как бы все ни... Бог за нас, друзья. Вы знаете, что это? Он не против нас. Я не знаю, откуда взялась вот эта религиозная, неправильная идея, что Бог сидит на небе с какой-то палкой. И Он все время с неба палкой лупит, потому что Он против нас все время. Как будто мы против вражда какого-то идем. Бог за нас. Друзья, Бог за нас. Он за нас умер, Он за нас страдал, Он за нас переживает, Он за нас ходатайствует, Он нас любит, Он за нас, Он все время за нас, Он не против нас. Мы возлюбленные Его. Почему Он будет против нас? Друзья, мы можем по-другому вздыхать. Самый большой Бог в этом мире, когда других даже нету, Он Бог, который за нас. Это самая классная вещь. Следующий стих. Тот, который Сына Своего не пощадил за нас, друзья, за нас, не пощадил Сына, но предал Его за всех нас, как с Ним, что? Не дарует нам всего. Друзья, если мы думаем, что наша молитва для Бога настолько большая, такая неподъемная, вот точно Он не сможет исцелить мою там какую-то болячку, Он точно не может мне помочь с работой, Он точно не может помочь моему сыну или дочке. Друзья, но если Он Сына Своего, как с Ним не дарует нам абсолютно всего? Нету той вещи, которая бы для Бога была неподъемной. Когда мы дышим тяжело, и думаем, Господи, я не подниму. Господь говорит, я могу тебе помочь. Я могу тебя поднять. Я тебя люблю настолько, что я Сына Своего за тебя отдал. С Ним все идет. Все содействует ко благу. Это мой путь, который приведет тебя в подобие Сына Моего. Ты дойдешь до самого конца. Многие бы сказали, Господь, я не хочу умирать на кресте. А может быть, это путь, по которому нужно пройти, потому что это единственный путь входа в Его присутствие. Это единственный путь. Христос же молился этой молитвой, правда? Господи, а можно, чтобы даруя мне все, всю славу, имя выше всех имен на этой земле, а можно без креста? Какой ответ был? Крест – обязательный шаг. Друзья, у каждого из нас есть наш собственный крест. И это обязательный шаг в этом направлении. И это не потому, что Бог нас не любит, а потому, что нас сильно любит. Он работает над тем, чтобы мы преобразились в Его образ. И это у Него получится. 33 стих. Кто будет обвинять нас?
когда Бог нас оправдывает. Кто из вас грешил на прошлой неделе? Можно руки не поднимать, потому что после собрания все можем выйти сюда вперед, и все покаемся одновременно. Так мы же все грешили, друзья. И иногда, слава Богу, что никто из вас не видел, да, меня или я не видел вас. Потому что стыдно было бы смотреть друг другу в глаза. Но мы же все грешили. Мы все где-то... Можно за грех? Грех, старое русское слово, это не попадание в цель. Не попадание в цель. Когда лучники стреляли из лука и не попадали в яблочко, да, в десятку, то тот, кто смотрел, там какой-то слуга, он кричал «грех». Промазал. То есть не попал в цель. Но скажите, если человек стрелял в сторону мишени, это хорошо или плохо? Так когда мы грешим, есть сознательная стрельба в другую сторону, да? Это уже не грех, да? Это уже что-то хуже, да? Но я говорю, что у веры есть грех смерти, грех не к смерти. Грех к смерти – это когда ты стреляешь в другую сторону от мишени. Ты даже не стараешься, у тебя нет цели попасть, ты просто что-нибудь. Но когда мы идем, и мы не сдержались в наших словах, мы не справились с нашими эмоциями, мы поступили по плоти, мы нарушили закон, который нарушали все люди до нас и после нас, потому что закон не смог исправить никого, так, чтобы все всегда попадали в десятку, но не работает. И Бог говорит, кто будет обвинять? Кто будет обвинять? Да все, кто хотят. Потому что Бог уже нас оправдал. Он умер за все наши грехи, за все наши промахи, за все наши непопадания. Он говорит, ничего страшного. Если ты сегодня промазал, it's okay. Бери твою стрелу и стреляй опять. Не промажь завтра. А если завтра промажешь, то что? Стреляй опять. Проси прощения. Я тебя оправдываю. Я за тебя ходатайствую. Ты движешься в правильном направлении, и я радуюсь тобой. Двигайся вперед. Это же классно, друзья. Если мы можем сегодня сказать, что Бог нас оправдывает, у нас есть причина для хвалы, даже когда мы вчера были не таковы. Следующий стих. Кто осуждает? Христос, Иисус, умер, но и воскрес, Он одесную Бога, Он ходатайствует за нас. Друзья, даже если кто-то умник какой-то доберется вон туда, да, одесную Бога, и там будет Богу на нас клянчить что-нибудь, то я хочу сказать, там есть Иисус Христос, который рядом сидит, который ходатайствует за нас. Даже, здесь уже, ладно, даже там нам не о чем переживать, друзья. Господь добрый, правда? Друзья, еще несколько, 35 по 37, 3 стиха. Кто отлучит нас от любви Божьей? Скорбь, или теснота, или гонение, или голод, или нагота, или опасность, или меч, как написано. За тебя умерщвляют нас всякий день, считают нас за овец, обреченных на заклание. Но все сие, вот ключевая фраза, что мы преодолеваем. Мы все это преодолеваем силою возлюбившего нас. Друзья, в самой худшей ситуации, когда у нас нет слов, и остаются только самые тяжелые вздохи, которые мы не можем высказать нашими словами, у нас с вами есть сила, которая Иисуса Христа, который Он нас возлюбил. Бог дает нам силу, всю силу, необходимую силу, чтобы преодолеть всякие трудности. У нас нет недостатка в силе, друзья. Ни капли недостатка. Мы все преодолеваем. Павел говорит, если даже люди по сторонам смотрят на нас, как на людей, как на овец, обреченных на заклание. Очень сложно представить вот эту
И для меня вообще непонятно. Концепт. Я никогда не был фермером таким большим, чтобы у меня было много овец. Но когда рождается там овечка какая-то или курица, кто-то выращивал курей, да, там вылупливали, там цыплятки ходили. Цыплята гладишь, там что-нибудь там. Никто ж не думает, вот давай расти быстрее, вырастешь, зарежу тебя, сварю из тебя суп, да, вот. То есть, каждый цыпленок, он же обречен. Никто не говорит, когда ты помрешь, мы тебе там панихиду споем, да, потом закопаем тебя, там вот соберем родственников, поплачем про тебя. Каждый цыпленок, он обречен. Иногда люди смотрят на нас, и бесы, и дьявол думает, вот в аду там будем жарить их там на сковородке какой-то. И все думают про нас вот именно так, что а зачем, какой смысл этой жизни, давай там уже обречен. И когда так думают все, даже когда так думаем мы иногда, Библия говорит, кто отлучит нас от любви Божьей? Кто? Они, трудности, скорби, переживания, боль, все что угодно. Говорит, мы все преодолеем, друзья. Мы с вами все преодолеем. Все преодолеем, все пройдем вместе. Пускай со слезами, пускай какими-то стонами, но мы вместе все преодолеем силою Бога, который нас возлюбил. И это самое классное. Друзья, и еще парочка. Сила возлюбившая. Ибо я уверен, Павел говорит, я уверен, что ни смерть, ни жизнь, ни ангелы, ни начало, ни силы, ни настоящее, ни будущее, ни высота, ни глубина, ни другая какая тварь не может, ключевое слово, не может отлучить нас от любви Божьей во Христе Иисусе, Господе нашем. Можно я? Это моя проповедь. Мы будем молиться. Можно я попрошу в этой молитве сделать одно дело? Подумать о вашей боли, о переживании, о скорби, которая у вас есть. И выдохнуть. Что не было как бы плохо. Нету ничего, что отлучит нас от любви Божьей. Вот нету. Мы пройдем, друзья. Вы пройдете. У вас получится. Потому что Бог любит вас. Это самая важная, наверное, мысль. Вот почему мы пришли на собрание сегодня. Сегодня нужно уйти с этого собрания, зная, что если Бог любит какую-то девчушку, которая под наркотиками, которую нужно было вести за руки, Бог ее любит, подумайте, что Он любит вас больше. Или меньше. Не, Он одинаково любит. Он за всех умер. Ничто не отлучит нас от любви Божьей. Особенно, если мы стреляем в правильную цель. Особенно, если мы идем в правильном направлении. Друзья, нету ничего, чтобы помешало. Можно мы встанем на ноги? Все, что есть во мне, Господь, Тебя благослови. Всей жизнью поклоняемся лишь Тебе. Забрал меня из темноты, Ты в свой чудесный